В голове столько мыслей, кому их рассказать Да и я здесь один, лучше их записать Нужно продолжать двигаться, а не бежать От себя не убежишь, в тридцать это надо знать Ты можешь поменять страну и континент Ты можешь сорвать куш и упустить момент жить Будто бы границ нет Уходя после себя, оставить след меня уносится боль, ветер перемен Мимо крыш домов, мимо кремлевских стен И я парю над городом, как супермен Покидая его душный плен Еще один Болею раз, за, за парней, посылаю им все свою, всю свою любовь Я хорошо, что они об этом не знают И под ушла земля, я давно отпустил Но я все еще люблю тебя Пришел, Пришел момент всю жизнь поменять И новые вершины покорять Время оттуда говорить прощай. Я уеду жить в Лондон. Я уеду жить в Лондон. Я уеду туда, где большая вода может быть навсегда. Я уеду жить в Лондон. Мне Москва будет сниться но проблема одна: в направлении дом из Москвы никогда не идут поезда. Я уеду на темзу с балкона пишу мемуары А по парку гуляют влюбленные пары. Я сейчас в эпицентре этой красоты Правда, жизнь не такая Сочиняя мечты, ты можешь сбросить весь ненужный груз Очистить дом от мусора, включить джаз-блюз Поменять свое сознание, направить весь поток энергии на созидание. Я научился летать, а толкнувшись от Мимо площади пролетает Биг Я парю над городом, как Супермен, Пожалуй, здесь останусь, я попал в его плен. Так счастлив здесь могли быть я и ты, Но время не ждет, и говорят мосты потом ушла земля Я давно отпустил, но я все еще люблю тебя Пришел момент в жизни поменять И новые вершины покорять Поверь мне, так трудно говорить Прощай! Все вместе. я уеду жить в Лондон Я уеду жить в Лондон Я уеду туда, где большая вода Может быть навсегда Я уеду жить в Лондон мне Москва будет сниться, но проблема одна в направлении том Из Москвы никогда не идут бойца Я уеду жить в Лондон И сколько не пришлось бы заплатить Что только рядом с Королевой жить не важно Чтобы бедра свою сменить Я буду на Нафига этот Лондон? Значит нужно остаться Начиная с нуля, получив реверанс Сам себе даю шанс Нафига этот Лондон? Да кому я там нужен? Появлюсь не на пять, покручу я опять На Москву твою мать Все Я уеду жить в Лондон Давай. Я уеду жить в Лондон Еще небольшая вода, может быть навсегда Я уеду жить в Лондон, мне Москва будет сниться Но проблема одна, направление в том, из Москвы никогда не идут поезда Я уеду жить в Лондон Первыми выступать всегда сложно, но ребята с этой задачей... Спасибо, парни, это было очень здорово. Мне показалось, что вы двигали головой вместе с песней. И внутри себя читали этот рэпчик, а? Безусловно. Это совершенно замечательная песня. Я не могу ее слушать бесчувственно. Э Эту песню сложно, в принципе, испортить. Ее нужно просто от души, что называется, спеть. И вот с этим у ребят были изрядные проблемы. Было очень похоже на караоке. По сравнению с предыдущим выступлением вашим, есть некий все-таки шажочек назад Особенные надежды, безусловно, в этой песне, конечно, были на Артема Пендюру. Но как-то он так растворился, я, честно говоря, его даже и, и вспомнить мне его сложно в этом номере как-то. Успешным я это выступление, к сожалению, для себя, прежде всего, назвать не могу. Для того, чтобы продвигаться дальше в этом проекте, нужно просто, ну, прыгать выше головы, что называется. Вера, Вера, забирай ребят и выстраивай их в ряд. Им вопросы задавай. Знаешь, Вера, не унывай. Игорь, я переживаю, что теперь Тимати захочет тебя продюсировать. Да, ты знаешь, мы давно подумываем с ним о том, чтобы выступать уже наконец вдвоем. Тем, скажи, пожалуйста, почему сегодня у тебя не получилось? Может, это, конечно, нагло, но я не соглашусь, что мы плохо выступили. Я уверен, что именно такой мощный пинок под зад, если не выкинет их за ворота, будет э, замечательным стимулом дальше просто из кожи вон выпрыгнуть и сделать что-то, что полностью перевернет понимание вот, вообще о коллективе.